Красиво это самое, это когда 1 мая. Все нарядно были одеты, ходили с флагами, это самое. Для нас был праздник, песни пели, это самое. Ну, музыка. душа музыка была, понимаете, мы стремились к этому. Если, допустим, Браво. вот я работала на заводе, вот и завода было, это самое столько народу, столько народу. А сейчас что? До, до, до чего страну довели? Скажите, пожалуйста. Единственное, где можно Симоненко сейчас увидеть, это на канале Гамма. Вот. И иногда его там показывают, как говорится. Так с удовольствием послушайте его выступление, что он действительно борется за народ. А сейчас посмотрите, какое на него гонение стали. Это по 10 часов держать его это самое, за стенках, да? а в это время бегают они с бумагами скорее до, до судьи, чтобы его арестовать. Но те не находят никакой вины его, чтобы. Скажите, пожалуйста. А за что же вы его допустили? Ну, что вот он что-то неправильно сказал, что вот это самое. Ну, как они сейчас же все прут на Россию. Сейчас все Россия виновата. Кто-то умер, где-то Россия виновата. Где-то что-то случилось, Россия виновата. Ну, вот зачем он на съезд туда поехал? А зачем он сказал, допустим, что надо менять эту, надо эту войну прекращать. Кто ее прекращает, скажите? Ввели одно американское войско, 300, 300, человек, да, обучать наших вояк. Теперь уже пригнали опять целую, не знаю, сколько человек обучать, это самое, гаишников. Украинская народ самая умная нация. Мы уже доживаем, у нас по 1200 пенсий. Что это за пенсия? Ну, я, например, лично, я могу там, дети мне могут помочь. У меня дети в России, мне обеспечены, они мне помогут. Но ведь... Но всем основная масса, а? вот у нас даже, вот. Я. А дети вас не хотели забрать? Хотят. Да. Сию минуту. Вот я сегодня сказала, что еду в Киев. Мне сын вчера позвонил, сказал, не смей никуда ехать, там провокации могут быть. То и все, и 5-10. А и... вы хотите приезжать? Mm -hmm. Пока нет. А я... Ну, я 30 лет живу на Украине, я здесь приросла, у меня здесь друзья, у меня здесь подруги, соседи хорошие. Коллектив хороший. Вот завод уже мы давно пенсионеры, не работаем, а мы еще часто и собираемся. И там... Ну, в общем, и нравится. Народ хороший, хороший народ. И жизнь хорошая здесь, можно жить хорошо. Ну, уезжать, конечно, придется.